До постройки Олимпиады это все, абсолютно все было болото, озера, камыши, бамбуковая роща. В общем, здесь место было вообще непригодное для жизни. Единственное, кто здесь проживали, это небольшое поселение староверов. Эти староверы здесь жили в маленьких домиках деревянных на болоте. С людьми особо не контактировали, занимались сельским и тепличным хозяйством. И когда подошел вопрос о постройке Олимпиады, этих староверов нужно было срочно переселить куда-нибудь. Но они как назло отказались покидать свои жилища. И потом им предложили более выгодные условия. Каждому построить по хорошему коттеджу, дать им хорошую финансовую компенсацию за то, что они лишатся от своего сельского хозяйства. И они сказали, ладно, мы согласимся на эти условия, если оставите кладбище прямо в самом центре Олимпийского парка на главной площади. Староверы теперь живут здесь, видите церковь, это не строится уже за свои деньги, строят эту церковь. Сейчас староверы говорят, а если во время Олимпиады кто-нибудь из них умрет, это они прямо сказали, прямо перед началом Олимпиады. И говорят, мы же не будем ждать, пока закончится Олимпиада, чтобы похоронить старовера. И сразу напрямую сказали, что если кто-нибудь умрет, придем его хоронить прямо в Олимпийский парк. Правительство очень сильно испугалось такой новости. Представляете, просто как был шок для всех иностранцев. Они выделили скорой помощи, реанимации, которые постоянно дежурили во время Олимпиады на этих улицах. К счастью, из них никто не пострадал. Так что староверы, да, в шутку говорили, староверам запретили умирать во время Олимпиады.